друзья, меня зовут Дарина. Сегодня будет у нас телешоу, и я вам расскажу про растения, про цветы, ну и про наш Путилковский лес. Вот это наша речка. Здесь водятся рыбы, утки, и, конечно же, она большая. У нас здесь растут пушистые и красивые елочки. Они, правда, не очень сейчас колючие, и у них зацветают маленькие шишечки, которые вскоре превратятся в большие спелые шишки. Может, там и будут еще кедровые орехи, потому что они еще молодые. Вот, к примеру, мальчик-утка отличается своей зеленой головой и шеей, а девочка отличается своей окраской, ну, серой и белой. Поэтому их никак не запутать, если вы будете знать то, что утки отличаются. Мы сегодня будем говорить про плохих людей и хороших. Смотрите, к примеру, хорошие люди, они, к примеру, строят кормушки для птиц, чтобы они зимой не замерзали и не голодали. Вот, к примеру, одна кормушка. А плохие люди ничего не строят даже для птиц, потому что они плохие. И даже для других животных не делают добра. К примеру, что они делают, я вам сейчас расскажу. Смотрите, что сделали плохие люди. Они сломали мост. А вон поломки от них. Плохие люди только так делают, а хорошие, наоборот, чинят. Какая здесь красивая собака. Их выгуливают настоящие люди. А эти люди называются хозяевами, для животных. Обычно собака – это верный друг человека. Он ему помогает везде и всегда. Смотрите, пришла весна, и цветы Путилково уже распустились. Вот желтый. Вот наше видео подходит к концу. Мы сегодня говорили про Путилковский лес. Мы изучали его обитателей. Природа от вас просит многого. Следить за ней. До скорых встреч!